Иногда да. даже мы бывает у наших конкурентов э, делаем им услугу, оказываем, ну конкуренты, партнеры, как тут назвать, оказываем их услугу, забираем их отходы, ну как бы за что они нам благодарны, иногда где-то там выручать каким-то взаиморасчетам. Это в те моменты, когда у нас своего сырья не хватает. вот как нам интересно, так все-таки как же отапливается, может быть покажете э, ваши участки, вот чтобы мы да, так прошли. Самое основное это распускают листовые материалы материалы на вот это тут порезка поклейка вот этот станок бран он не работает при температуре меньше чем 15 градусов он просто не запускается и в тот случай когда вот у нас не хватает мощности котла мы полностью весь поток энергии передаем на данное помещение которым он справляется на раз-два буквально за, при любой температуре на улице, при любой. За час, за час он набивает до 20 градусов. Ну а обратно такие барьерные сторы этому помогают. А по причине того, что не, недостаток тепла, в общем-то, такой проблемы сейчас у вас нет? Которая бы останавливала процесс? Нет. работает вот в такой одежде зимой ну как бы э, и зимой тоже но знаете, не мерзнет тот кто работает да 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 Федорович зимой у нас холодно или нет? Скажите два слова. Вот да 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 как бы вы вот оценили вот эту систему? трубопроводное вот это отопление вот ваше мнение вот скажите да вот прямо что думаете то и скажите нам а ну работать можно в принципе, тепленько тепленько ну градусов 15 бывает 18 18 но 18 так как у меня в квартире 18 да человек он если хорошо протопит, и до стида ну и что Конечно, интересно, когда вот в переходах вот между участками и между отделениями вот такие шторы. Это очень важно. Да, Без вот этих ты... штор. Это просто, Вот, допустим, у нас есть фактор, когда мы завозим материал по нашему коридору, погрузчиком он в конце стоит. Погрузчик завел, завел, загрузил плиту с машины, снял, открыл ворота если закрыть сразу же ворота, закрыть, он ну, как бы имеет выхлоп, это гарь стоит. И получается проветриваем. Мы открыли ворота, проветрили, соответственно, и кислород для ребят зашел, ну как бы дышать чем-то. И перепад температуры между, то есть там, грубо говоря, там 3, тут ну, не 18, там, но 15. Побито специально, как бы, чтобы можно было бы, например, не надо это ветка перекрыть. А вот здесь вот такая магистраль. У вас две магистрали? Там и, одна и вторая да. и здесь. Одна под левый котел рассчитана, одна под правый. Но вы подключили обе. Обе на один. Под один котел. Да. А, и вот здесь переход. Да. Это как бы ветка получается, она тут отапливает, и еще там у нас одна такая комната есть. Ага, вот как. А рассчитывалось все-таки на два. Ну и по вашим прописанным нормам должно быть два. Ну вот а здесь еще он натапливает, рассчитывая еще третью, но, к сожалению, не дотягивает он туда. Не хватает. Уже, уже слишком, большое уже объем, слишком большой объем оказывается. да? По-моему, вы говорили, если мне ошибает память, до 30 метров от э, установки. Ну, вы, мы рассчитывали на то, что вентилятор больше просто не продавит. Ваш, наверное, дает больше давления. Но даже вот если взять длина самого помещения. Вот сколько метров здесь длина? Значит, длины? общая, общая. 82. 82 метра. вот по 6. 6. 6. Минус 18. 6, 6. Нет, ну, пусть возьмем минус 20. Минус 20 и с той стороны тоже минус 20 грубо говоря 40 метров 40 плюс плечо 5 ну 45 а если взять углом mm -hmm. всех 50 он ну, продувает продувает Дов да хватает Да, давление. но не то чтобы сказать что там мега там на выходе потому что в основном как бы отсюда вогреется то есть с первого сопла там уже как бы mm -hmm. если технически разработать все хорошо продумать сыграть правильно диаметрами труб, то можно выйти практически на равномерные дути. А у нас же как бы не на всех трубах есть наконечники, потому что как бы сделали тепло тепло, а все, да, зачем его доделывать? Нормально. Да. Вот так. Ну хорошо. Что ж, для меня в принципе все ясно и понятно. Я думаю, то, что мы покажем, э, ну многим людям, которые просто не знают, люди привыкли к тому, что должна быть батарея, должна быть, должен быть котел, вода, сантехник. Ну вот есть во многих людей, Будем говорить, что процентом, наверное, 90 имеет в виду, что вот должно быть водяное отопление. Почему то к нему доверяют? Системам воздушного отопления, ну, приходят пока еще очень немногие, но уже есть интерес. А вот примера не было такого показать. Вот мы пытаемся вот набрать таких примеров разнообразных, ну, чтобы можно было людям показать. У нас даже есть как бы тут один момент, о котором мы, в принципе, переживали обратно таки по вашим рекомендациям от котла котел должен быть ниже нижней точкой и соответственно на конструкцию настроить вверх да но при подаче э, левого канала у нас там даже есть перепад в метр вниз опускание вверх. да и продувает продувает то есть такие моменты тоже можно не исключать ну что ж это приятно